Завдяки посиленому складу провенорфорте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенорфорте. чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. В Стамбулі почалася зустріч української та російської делегації. Переговори відбуваються за участі Туреччини повідомляють в МЗС Україну. Представляє міністр оборони Ростем Умєров, а Також перші заступники керівників МЗС СБУ ГУР та інші учасники Російську делегацію очолює Володимир Мединський у 2022-му Він вже був головним переговорником від Російської Федерації. Також присутні заступники міністрів закордонних справ і оборони та представники генштабу. Президент України Володимир Зеленський вчора вирішив направити українську делегацію, навіть попри те, що від Росії прибули представники чесно скажемо низького рівня. Їхній мандат не до кінця зрозуміли, які рішення вони можуть ухвалювати. Українська делегація сьогодні зрозуміє на цій зустрічі, побачить, подивиться, що власне які рішення взагалі можуть ухвалювати російські представники для української делегації. Пріоритет. Номер один на порядку денному це повне, безумовне, тривале припинення вогню. Саме це буде індикатором готовності росіян до конструктивної роботи. Україна готова до конструктивної роботи в Стамбулі. Представник Сполучених Штатів Майкл Антон не долучиться до переговорів між Україною та Росією у Стамбулі. Повідомляє BBC. водночас, за даними журналістів, він проведе окрему зустріч із головою російської делегації Володимиром Мединським. І російська делегація артикулювала чітко, що вона збирається продовжувати розмову от в тих от, е, рамках, які були задані Стамбулом 1. Так. Натомість наша делегація збирається вести перемовини про всеосяжнення припинення вогню на 30, на 30 діб. Тому ми бачимо різність, е, е, різні підходи, різну, різну мотивацію, різні цілі обох делегацій. Тому, чесно кажучи, для того, щоб були якісь переговори, потрібно мати точки, точки дотику. А їх поки нема різні завдання у делегації. Відповідно, я не вірю в те, що будуть сьогодні якісь результати. Ну, можливо, вони зустрінуться. Ну неможливо, очевидно, вони зустрінуться, оскільки це передбачає план наші дії на сьогоднішній день. Можливо, щось вони проговорять, але очікувати якусь конкретику сьогодні я б не став би. Саме через те, що у обох делегацій різні завдання було заявлено і підтримано Європою намірення України о 30 днівному перемірі. Этого не произошло и, судя по вялому составу делегации России, и не произойдет. Естественный вопрос, как на это может отреагировать Трамп. Ведь он говорил, да, что если не будет прямых переговоров, Америка выходит из переговоров. И как в роли посредника. Но, тем не менее, вот готовится к тому, что прямые переговоры будут. Все-таки, на что можно и на что нужно рассчитывать как реакции со стороны США? Ну, действительно, несмотря на то, что с самого начала было понятно, что вряд ли можно ожидать результатов от этих переговоров, исходя из той делегации, которую назначила Российская Федерация. И тем не менее Украина согласилась, и мы знаем, что были действительно переговоры с Марко Рубио в рамках тех мероприятий, которые в это время в том числе и проходили в Турции, я имею в виду министерскую встречу стран НАТО. И в этом смысле Украина хотела показать, что мы готовы к миру, мы готовы к переговорам, даже если нам кажется сомнительной российская делегация. Украина в этом смысле, повторюсь, еще раз продемонстрировала со своей стороны волю и готовность к переговорам. Это важно, потому что Россия все время пытается да, втолкнуть Украину в ту нишу, когда бы э, Штаты и другие Участники переговорного процесса воспринимали бы э, не Россию недоговороспособной, а якобы Украину. При этом действительно казалось странно, что в Турцию едет э, делегация, которая никоим образом, э, никак не присутствовала на уровне э, переговоров за последние э, несколько месяцев, инициированных Дональдом Трампом. То есть мы знаем, что со всех сторон Украины, США все время так или иначе есть те люди, которые участвовали в переговорном процессе за последние месяцы, в то время как со стороны России пытаются демонстративно да, вот разделить эти два направления. Переговоры с э, Соединенными Штатами и почему-то вернули делегацию марта-апреля 2022 года, которая никак не участвовала в переговорном процессе за последний месяц. Это просто как картинка и штрих, которая, ну, мне кажется, тоже достаточно точно характеризует... Э, сам подход Российской Федерации. Теперь касательно непосредственно вашего вопроса о санкциях, я думаю, что все понимают, даже и Россия, в том, что завершился в каком-то смысле предыдущий этап переговорного процесса, инициированный США, когда действительно администрация Дональда Трампа делала ставку на то, что через экономическую мотивацию, через демонстрацию плюсов и минусов можно быстро достичь остановки военных действий. И ну, какие-то усилия были сделаны. Мы знаем, что Украина подписала соглашение с Соединенными Штатами, что сблизило и сближает интерес двух стран, в том числе в обеспечении безопасности и в стремлении как можно более быстрой остановки военных действий. И тем не менее Россия проявила свою недоговороспособность. И очевидно, что надо действовать теперь каким-то другим образом. И я думаю, что все понимают и Европа, и Украина, и США, и Россия с тем, что должно, должен поменяться подход. Со стороны Европы он уже сформулирован. Европа достаточно четко вместе с Украиной сказала, что если не будет 30-дневного перемирия без каких-либо условий, то Европа будет инициировать новые санкции. Что уже произошло? Мы знаем, что 17-й пакет уже, ну, как бы, да, он согласован. И сейчас на саммите в Албании Европейского политического сообщества, где будут присутствовать более 40 стран, и куда, собственно, вылетел президент Украины вместе с президентом Турции, я думаю, что и будут обсуждаться санкции. Вопрос в том, действительно, какой будет позиция США. И в этом смысле Украине как раз было важно продемонстрировать готовность к переговорам, что Украина и сделала и показать, что мы тоже видим, стремление затягивать переговоры со стороны э, России. Это очевидно, что если бы Россия хотела перемирия, то она бы согласилась на э, перемирие на 30 дней, сказав, что дальше мы можем обсуждать возможные форматы политического решения. Но Россия этого не сделала, поэтому сейчас это позволяет... Э, да. Э, Олеся, заканчивайте мысль, это не я вас прервал. Да, да. Угу. да это, это ставит просто перед необходимостью США, Дональда Трампа и тех сторонников более жестких действий в отношении России, которые есть внутри, в том числе и республиканцев, с тем, чтобы действительно инициировать какие-то действия, которые могут подтолкнуть Россию к миру. С одной стороны, действительно, ну, как бы, наверное, не очень позитивный сигнал, что США говорят, что могут выйти из переговоров как посредник. А с другой стороны, выход на время США как посредника, именно как посредника в переговорном процессе, вовсе не означает выход из процесса вообще, и позволяет США, наверное, занять более жесткую позицию в отношении давления на Россию. А функцию переговорщика может, например, да. в это время ну Турция и... выполнять временно. Стоит добавить, что Гремовский пакет как бы готов. Назріл уже є достатньо тільки одної санкції. Пишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.